Лена, как все прошло наверху? Нормально? Юрий Ходок. Разных договоров. Вот, то есть это помощь посмотреть договор, например, оценить там риски, да, или конфликтная ситуация. Оценка часто, например, вот к нам обращаются, как открыть агентство, да, то есть какие-то документы. Эксплуатацией я бы это не назвала, потому что к этому нету принуждения. Наоборот, ты еще пытаешься найти себе эту программу, потому что конкуренция большая. Но да, сюда идут не от хорошего материального положения. В какой-то мере они правы в том, что ты отдаешь свое здоровье, свое время, там, свое тело именно за эти деньги. Я горжусь этим. Я рада, что я подарила жизнь этим детям, которые будут любимы, они будут их любить до конца своих дней.